Колокол. 1. Отлитый из медного сплава полый конус с языком одного, в 3 значения, издающий громкий звон. Бить, звонить в колокол, удары колокола. Церковный колокол, звонница с колоколами. Во все колокола ударять, звонить, также переносное значение, оповещать всех, придавать гласности. 2. Конусообразный предмет для разных технических надобностей. 3. Ударный музыкальный инструмент, набор колоколов, в значения, разной величины.